Во французской Ницце в центре стоит памятник итальянцу Гарибальди. Вроде бы странно, но на самом деле нет, потому что когда Гарибальди здесь родился, это еще была часть Италии. Ну, не Италии, конечно, потому что Италии тоже не существовало до Гарибальди. И никогда Гарибальди, в принципе, создал эту Италию. Но до 1860 года это все принадлежало Сардинскому королевству. И так интересно, что Гарибальди всю жизнь потратил на то, чтобы создать Италию, но именно родным городом Ницей пришлось пожертвовать для того, чтобы это государство получилось. Это потому что война была с Австрией, и французы согласились подписаться только в обмен на то, что им Ниццу и Савою передадут. Хоть Гарибальди там был против, но его уже никто не слушал. Ну, в общем, так получилось. А вообще это я думаю, многие итальянцы до сих пор считают, что Ницца – это Италия, исторические итальянские земли. Но тут уже французы 160 лет правят. Кстати, в Европе полно таких мест. Допустим, есть Бальцана по-итальянски, Боцан по-немецки называется. Но вообще австрийцы считают, и это Австрии всю жизнь принадлежали эти земли до 1917 года. Ну а потом их оккупировали итальянские войска. И там тоже до сих пор приезжаешь, там в основном так. Немецкое пиво пьют, немецкие сосиски хотят и в Италии. Очень много надписей на немецком языке, очень многие знают немецкий язык. Ну понятно, что это хотя Италия, там много итальянцев. Ну, такое. Но тем не менее никто не воюет там, просто убрали таможни, убрали границы и как бы общее пространство все ты с Австрии заезжаешь в Италию вот, раньше была Австрия а сейчас никто не обращает внимания Австрия Италия какая разница кто хочет есть сосиски кто хочет кушает спагетти вот так что вот так вот